Отже, федералізація як вихід з глухого кута суспільно-політичного протистояння в Україні. Тема болюча, але навіть поборники соборності визнають, дискутувати є про що. Так вважаємо і ми і до дискусії запросили координатора економічних програм громадського руху Український вибір Володимира Воюша. Доброго ранку, пане Володимире. Доброго ранку. наскільки мені відомо, ви є прихильником ідеї федералізації. Розкажіть, дайте фаховий коментар. В чому ж все таки для України ми будемо мати переваги від цієї ідеї? Ну, в первую очередь я хотел бы поздороваться, пожелать доброго утра телезрителям. И все-таки поскольку сейчас утро и хотелось бы начинать утро позитивно, то я постараюсь поговорить об этой теме, несмотря на то, что она действительно сегодня острая, поговорить в позитивном плане, поговорить в том с тем расчетом, что любая тема должна нести в качестве, после ее обсуждения, что-то положительное для общества. Ну, давай, это То есть мы должны найти какой-то положительный, позитивный результат от всего этого процесса. Поэтому вот если говорить о федерализации или федерализме, поскольку федерализация это уже процесс, приведения страны допустим к федеральному устройству а федерализм это само по себе федеральное устройство страны то надо сказать что это в общем-то достаточно широко распространенная форма государственного устройства при которой э, э, члены федерации отдельные структуры которые составляют государство федеративное являются имеют определенный объем полномочий самостоятельности в принятии разных решений это То решение... они и до одного. совершенно верно они Мают право на принятие властных законов да, да и они при этом нельзя сказать что они независимы они зависимы, поскольку являются членами одного государства. И в, каждой, в каждом государстве есть своя форма федеративного устройства. Америка по своему федеративному устройству отличается существенно от федеративного устройства Федеративной Республики Германии. Uh -huh. А Российская Федерация отличается от тех и других своими э -э, особенностями и при этом э, надо понимать, что это только три примера, а в стран э, в мире много федеративных. А вот поэтому это была Украина была федерацией. В нам данном нам случае нам будет? мы тоже должны найти э, тот способ, э, который бы э, при смене устройства государства, мы сегодня имеем унитарное государство, где нет различий между регионами, где нет самостоятельности региональной, в любых вопросах нет самостоятельности. Более того, органы местного самоуправления у нас с каждым годом, наши, начиная с 1991 -го года, когда страна обрела независимость и приняла решение о том, что она будет унитарным государством, с каждым годом регионы все меньше и меньше имеют прав. Регионы, я имею в виду это в более широком смысле, это и области, это и города, это и отдельные территории, которые, в которой можно объединить несколько областей. Вот э, в данном случае э, с каждым годом самостоятельности, возможности решать свои проблемы, э, возможности э, принимать те или иные решения на гуманитарно-культурном уровне, на экономическом уровне, на любом буквально. У нас все, все более сокращаются и все больше это централизуется. Но, до речи, про эту самостоятельность, вы не считаете, что идея федерализма это какое-то идеи про реформу украинского самоврядувания? Возможно, Варту было просто владі на даты на местах больше повноважень, больше возможностей. И все, и вот вам закінчення ідеї про федерализм. Но ну, вот опять же мы к такому вопросу возвращаемся, о том, что федерализм может быть различным. Uh -huh. И полномочия и возможности могут быть различными. И дело тут не в названии. Федерализм или э, придание больших возможностей э, регионам решать свои вопросы. Вот можно взять, например, э, у нас есть, конечно, э, в унитарном государстве одно вот такое уникальное образование. Это автономная республика Крым. Э, это э, э, автономная республика, имеющая собственную конституцию, свой парламент, свой совет министров. То есть вот атрибуты все как вот такого вот отдельного образования, которое бы могло бы считаться вот в, как, в федеративном устройстве, как вот член федерации. Так, и таким моя бутыкожная область, насколько я понимаю. А, вот я хотел бы что сказать, что вот имея всю эту атрибутику, Крым на самом деле ни от одной области Украины ничем не отличается. Только uh, там, где uh, есть губернатор uh, в области, uh, исполнительную власть осуществляет, то в Крыму председатель Совета Министров. Вот в том -то и питание. Если мы введем федерализацию, чи не будет у нас просто 24 Крыма? То есть мы можем провести федерализацию или любой вопрос реформы местного самоуправления довести до того, что будут одни названия, одни вывески, но не будет полномочий. А как же повинно будет, с вашей точки зрения? А вот Правильно, как раз по-другому. Главное, чтобы были возможности на местах, в регионах проводить те политические, экономические, культурные вопросы в интересах жителей этой местности. И это не противоречит интересам государства в целом. Ведь речь идет о решении тех вопросов, которые необходимо решать здесь и сейчас. И э, самое главное, что в этом случае необходимо наделить эти э, органы местного самоуправления любого масштаба, областного, республиканского, как автономная республика Крым, городского, не только полномочиями, но и экономическими возможностями. Вот в этом отношении я как раз сторонник вот бюджетного федерализма. Что он означает? Он означает, что на постоянной основе э, закреплены определенные нормативы формирования бюджетов. Бюджеты формируются не сверху вниз, как сейчас, когда государство сначала все собирает, а потом, а потом как верховный ä, правитель раздает всем ä, сестрам по серьгам, одно досталось одно, другое другое. И в данном случае, опять-таки, все ä, проблемы со злоупотреблением и так далее возникающие. А система бюджетного федерализма подразумевает формирование бюджета снизу вверх. То есть, когда налоги, собирающиеся на территории, в первую очередь формируют бюджет территории этой. В большей степени на территории. И остается на этой территории, и используется на этой территории. И на этой территории орган, соответствующий, мест, соответствующий орган местного самоуправления принимает решение, как куда использовать в первую очередь эти средства, как наиболее эффективно использовать. И в результате он имеет, во-первых, полномочия, во-вторых, средства. Ну и возможности. И в-третьих, самое главное, он имеет два момента – заинтересованность и ответственность. Uh -huh. То есть вот это очень важный вопрос. С одной стороны, заинтересованность всей громады в том, чтобы э -э решать вопросы на месте. А с другой стороны, ответственность органов местного управления, которым мы выбираем. Вот сегодня они все... Кибают на центр. Говорят, ну вот смотрите, вот у нас в конце года нет, нет денег. Мы остановили строительство дороги, перестали делать крышу на школе, в школе. Почему? Потому что, вот, например, 2013 год наиболее характерен в этом плане. Нет денег в бюджете не собрали тот объем налогов, который планировали. В результате центр не финансирует регионы. Регионы вместо того, чтобы решать вопросы школ, больниц, дорог и так далее, они те средства, которые не должны были тратить на эти цели, тратят на те, средства, на те цели, которые должно было выполнить государство. Государство должно было профинансировать заработную плату бюджетникам, социальные льготы и все, все те вопросы, которые должно было решать. В результате дорогу не строят, крышу не строят, а эти деньги отдаются на несвойственной не функции. Более того, вот одну минуту я еще хочу до того, как вы зададите следующий вопрос, обратить внимание телезрителей вот на эту самую главную деталь. Вот смотрите, что получается: любой э, руководитель органа местного самоуправления всегда может сказать громаде, что громада у меня нет денег. А вот если у него эти деньги были в бюджете, если он э, изначально эти, э, имел все возможности и полномочия, у него есть ответственность. И тогда громада решает, а подходит такой руководитель или не подходит. И на следующий раз они его или выберут, или не выберут. Буду в кого запытаться. Ну что ж, я думаю, мы развернули думку в, полном, в полной мере и дали ответы на большинство из наших вопросов. Дякую за то, что завитал до нас до студии. Дякую за ваши ответы. Очень жаль, что все так быстро. Я мог бы рассказать гораздо больше, но я так думаю, что вы, мы еще вас раз. Еще, да. Всего доброго. До свидания.